Всех приветствую! Вот такая у нас красота сказочная. Смотрите, как красиво все. Очень красиво. Господь все создал. И просто я наслаждаюсь природой. Морозец у нас сегодня. Минус 20 градусов. Очень холодно. Руки мерзнут. Просто сотик держишь и уже прямо отмораживаются руки. Очень все здорово. Вот такой у нас снег. Деревья все одеты в такую красоту. Это наша городская елка. Так у нас все красиво. Это наша церковь православная. Такая у нас красота. Здорово.
будем закаливаться. Господи, дай здоровья мне, моим родным и близким, и моим друзьям. Аминь. Второе ведерочко доливаю. Здорово. Закаливайтесь. Хорошего дня всем.